Друзья, всем привет! Решил я запостить коротенькое видео. На днях у меня и у Паняша одновременно начали гудеть усилители. Причем усилители достаточно старые. Мы связываем это событие с тем, что, возможно, включены какие-то новые радиостанции, появились какие-то волны, может быть 5G, вышки включают. И старая техника, старые усилители, они дают вот такую вот наводку. Причем мы пробовали менять громкость, я пробовал переключать с деки на усилитель, на радио, везде одинаковый гул. Многие говорят, что это, скорее всего, у вас полетели конденсаторы, но одновременно у двух человек, которые находятся на расстоянии 3500 километров, полетели конденсаторы. На мой взгляд, это такое редчайшее событие. Так скажем, шанс этого приближается к минус бесконечности. Скажите, если у вас есть старая техника, проверьте, не появилось ли у вас гула. Было бы интересно узнать. И пишите в своих комментариях. А сейчас видео, про которое я говорил. Так, показываю дикий ужас, вот. Вилка повернута. Вот это реле на пульте, тут не случайно. Нажимаем кнопку на пульте, нажимаем кнопку на этом пульте. Сейчас поймешь почему. Да. Теперь ждать. Поворот вилки ничего не дал. Вот такой вот звук, понятно, как у тебя. Громкость не работает, переключатели не работают, звук идет.